Свой доклад начальник управления по организации деятельности мировых судей Республики Ингушетия Рустам Яндиев начал с обсуждения финансовой стороны. Расходы на содержание управления составили около 76 миллионов рублей, из которых 48,5 миллионов было направлено на заработную плату, а 27,5 миллионов на обеспечение функционирования ведомства. В 2024 году мировыми судьями было рассмотрено около 74 тысяч судебных дел, что на 64% больше по сравнению с аналогичным периодом 2023 года. Большинство дел было изучено в установленные законодательством сроки. Присуждено к взысканию дохода республиканского бюджета 880 миллионов рублей. Штрафы 49, госпошлина 24, имущественные налоги 806. Фактически в бюджет поступило 272 миллиона, это 30% от присужденных взысканных дел. Сумма присужденных к взысканию по вступившим в законную силу судебным актам взыскания задолженности, оказанные коммунальные услуги, составила 968 миллионов рублей. Также проведена работа по ведению воинского учета, вручению повесток сотрудникам, организованы мероприятия по диспансеризации и медицинскому обследованию. Рустам Яндиев отметил, что в 2024 году были проведены мероприятия со студентами для привлечения новых специалистов в ряды мировых судей, в результате чего был сформирован вакантный резерв. Работники управления направлялись на обучение и повышение квалификации, что способствует повышению профессионального уровня. Комиссионно проведено уничтожение служебного удостоверения, у которого истек срок действия. Проведены мероприятия по обновлению состава документов, хранящихся в личных делах работников, а также ознакомлению работников с личными делами. Начальник управления также подчеркнул активное участие администрации главы и правительства регионов в поддержке мировых судей. Куратором республиканской юстиции назначен заместитель председателя правительства Ингушетии Игорь Антонов, который присутствовал на заседании коллегии. Деятельность управления будет направлена в первую очередь на повышение эффективности работы, результатов деятельности мировых судов. По мере возможности будут решаться вопросы, связанные с ремонтом помещений, повышением комфортности как мировых судей, так и участников судебных заседаний. После подведения итогов деятельности управления Рустам Яндиев рассказал о задачах на 2025 год. Планируется обновление оргтехники и комплектующих, организация мероприятий по усилению и защите зданий, занимаемых мировыми судьями, а также выполнение поручений и распоряжений руководства республики. 2025 год у нас мы планируем дополнительно еще и парламент попросить, и правительство, и главу дополнительно еще, потому что открыть участки дополнительно, потому что у нас растет и население. Планируем избавиться от бумажного документооборота между ведомствами, чтобы это все было в электронном виде. Оно, во-первых, и экономнее, и удобнее и гражданам, и чтобы они могли удаленно, электронно, через госуслуги, через МФЦ обращаться в судебные участки, то есть чтобы они не приходили, личное участие не принимали в участках. Завершил заседание награждением отличившихся мировых судей почетными грамотами. Заместитель председателя правительства вручил грамоты лично. Это подчеркивает активную работу управления по организации деятельности мировых судей и его значимость в обеспечении правосудия в регионе. Зелимхан Калоев, Адым Гулоев, Мухаммад Янтиев, Магаз 24.